Батюшка, а вот у меня в руках крест, я его покажу этим зрителям, с которым я 10 лет назад лежала на гробе Господнем в Иерусалиме. И вот пускали нас туда по 5 человек, ложились мы на гроб Господень, и нам давалось время, чтобы мы что-то у Бога попросили. И когда вот ты лежишь в таком святом месте в Иерусалиме, в этом храме гроба Господня, то у тебя, не знаю, такие чувства, такое ощущение, такие вибрации вокруг тебя, да, откуда исходит вот этот благодатный огонь, то, естественно, даже не знаешь, что просить. И вдруг я слышу внутренний голос: все, что необходимо, у тебя уже есть, а то, у чего тебя нет, тебе просто не нужно. И я вот вышла потрясенная с этим крестом, храню и несу его тоже по жизни, потому что из рода православных уральских казаков Кваркинского района. И хочу вас сказать, вот сейчас люди, приходя в храм, что они должны просить или что они должны... Вот что стоит перед нами, о чем мы сейчас в эти пасхальные дни, в эти дни родительское поминовение всех усопших, там у нас же будет много, идет праздников, да, буквально апрель, май, это все, что связано с нашей религией, с религией, да и любого народа. Поэтому вот в продолжение нашей с вами передачи мне хотелось бы, чтобы вы нашим людям подсказали, что сейчас делать, как себя вести, как что обращаться, как самому себе вот с приходом Пасхи и Христа облегчить свои сомнения, страдания, переживания и зимы тяжелой, и потерь различных, и болезней, и все, что нас окружает. Как нам испытать это светлое чувство радости в течение всех вот этих праздничных и дальнейших дней? Вот ваши советы. Есть разные формы молитвы. Самая высокая форма – это славословить Бога, хвалить Бога. Так. Другая форма – благодарить. Благодарить. Конечно. Хвалить и благодарить за то, что имеешь. Конечно, да? Получил. И то, что вы оказались в Иерусалиме. Ну да. Вот надо уметь было благодарить Бога. Господи, Ты меня сподобил. Многие мечтают и не могут. Я оказался. Вот благодарить. И, конечно, просить. Но в основном приходят в храм люди, которые просят: у меня случилось, мои там, пожалуйста, как я могу молиться, просить, потому что. Конечно, подсказываем. Бог слышит молитву. Но ты попробуй, поблагодари. И, как говорит один из отцов церкви, святитель Василий Великий, Бог больше даст, если ты поблагодаришь Его. Не просто дай мне, Господи, а благодарю. Я могу словами благодарить, а могу что-то приготовить своими руками и принести, и отдать людям, которые нуждаются. Добрые дела. Конечно. Это тоже благодарность Богу. Я ради Бога что-то делаю. Вот наши добрые дела, они делают. Конечно, ради Бога я готов, и я буду. И, конечно, другая форма высокая. Господи, слава Тебе за все. И за скорбь, и за радость, и за сегодняшний день, и за вчерашний. Это тоже и очень высокая форма. Но до этого, скажем так, нелегко дойти. Увидеть, посмотреть, пережить, нести свой крест без ропота очень сложно. Самая высокая форма служения Богу. Славословить. И вот сейчас такая ситуация, когда мы провожаем наших ребят, да, сами. Это вы больше всего сталкиваетесь с этим. Я помню, как вы посещали ковидные госпиталя практически ежедневно, не боясь ничего. Вы шли к людям. И я представляю, какая сейчас на вас нагрузка в связи вот с теми событиями, что мы провожаем, встречаем наших ребят. Как сейчас нашим бабушкам, мамам, сестрам, женам вести себя в той ситуации, когда их близкие ушли защищать практически Отечество, да, и отстаивать нашу русскую веру, русскую культуру, нашу русскую жизнь, нашу огромную, самую большую на этой планете Родину, которая, в общем-то, с нами, да, и которую мы практически охраняем и окружаем всегда, потому что слишком она уж многим хочется тоже иметь такие земли, такие леса, такие поля,
русский, говорит, может тосковать по родине, не покидая ее. Вот ее особенность нашего народа. Как в этой ситуации вести вот всем нашим согражданам, всем нашим и верующим, и неверующим, и православным, и неправославным, потому что мы многонациональный Урал, многонациональная территория. Всем советую бегом в храм. Совершите молитвы. Если вы по-настоящему любите наших воинов, Так. то найдите хоть какое-то время, если не получится каждый день. Хотя бы через день, 5 минут в день. Помолитесь за них. 5 минут Многие, в день помолитесь. хотя бы 5 минут в день. Приходите раз в неделю, часочек в храм, помолитесь за них. Этим вы поможете и им, и успокоите себя. Любая молитва успокаивает человека, дает ему новые силы. Только попробовать, и все получится. И говорили о молитве Иисусовой, о других формах обращения к Богу. Возьмите, попробуйте. Иисусе, помилуй его. Иисусе, помоги мне и ему. Боже, милости помоги грешному. Смилуйся над ним, чтобы он вернулся домой. Господи, дай, чтобы наступил наконец мир на этой земле. Вот в церкви всегда мы молимся о мире. Чтобы Господь вразумил каждого, чтобы каждый увидел чужую боль, осознал ее как свою. И тогда воистину я найду, как помочь им, что делать и прочее. Совершая молитву, помогаю и им, и мне самому. Так что всех жду в храм. А вот какие предстоят вот сейчас в течение апреля, мая, весны, в общем, предстоят большие события в храме, когда желательно, чтобы и верующие, и неверующие, и все население могло прийти вот в храм, потому что на Светлой Седмице каждый день служба, да и не только на Светлой Седмице, но на Светлой Седмице практически в каждом храме совершается каждый день служба. И ближе к дому пойдите в храм, который стоит действительно ближе к дому, и совершите молитву, порадуйтесь и за воскресшего Христа, и за победы над грехом, над смертью, и, конечно, простите за ваших близких, которые находятся там и в данный момент не с нами. Очень мне приятно, что наша Орская епархия, мы смогли передать для Луганской области, для района, который мы восстанавливаем, деньги, передали подарки, где-то 300 подарков. Те дети нашего, можно сказать, уже района. Подшефного, да, получается? Нет? Да. Подшефный это. А какой это район в Оренбурге, этот район? Нет, в Луганской области. В Луганской области. Да. У вас подшефный район получается целый, да? Да, Для Оренбургская область есть, а наша область восстанавливает его. Область восстанавливает. Наши многие даже телезрители не знают. И вот я в их числе, поэтому прямо хочу, чтобы еще раз повторили, что есть такой район, да? Да. Который Оренбургская область восстанавливает. Да, и отправляет постоянно туда помощь. И вот мы с благочинным этого района сотрудничаем, в хороших отношениях, священник Роман. Да, и надеюсь, он рано или поздно в Орске окажется. Так же, как и митрополит Луганский Пантелеймон обещал. Вот. Вы знаете, дорогие телезрители, вы часто обращаетесь с вопросом, куда что отнести. Собрали посылки, собрали подарки, собрали воинскую одежду. Все. А нести куда? Вот объясните людям, куда они могут им нести, когда они просто, не знаю, не принадлежат никакой организации. Простые люди, пенсионеры, дачники хотят что-то принести. Им это надо внести в храм, или это надо нести там, где-то есть место. Орская епархия, в частности в Орске, у нас есть 3 пункта сбора. Ага, 3 пункта сбора. Так. Это храм здесь на Воснецова, великомученика Георгия. Ага, главный храм, да, такой, на Воснецова, на площади еще. Дальше 240-й квартал, храм великомученика Пантелеймона. На 240-м квартале.
храм великомученика Пантелеймона И третье место – Старый город, храм Покрова Божьей Матери, бывший монастырь. На горе? Ну, нет, чуть ниже, чуть дальше, где Амон. Бывший, да? Находится, Где да? Амон находится, да. И там храм. И там храм. Это большой. тоже? Да, и собираем в 3 местах. И очень часто, очень отправляем. И даже первую партию мы отправляли в марте прошлого года. Прошлого года вы Конечно, отправляли? да, первую машину. Понятно. То есть мы вот вам объяснили, дорогие телезрители, куда вы можете обратиться. Ну и еще от вас добрые, теплые слова, которые так вот ложатся на сердце. Дорогие братья и сестры, если есть возможность делать что-то хорошее, доброе ради воскресшего Христа, будем рады. Приятно будет, если дети подойдут к своим родителям, скажут спасибо за все, что делаете, попробует обнимать, поцеловать и скажет: я вас люблю. Ну а в завершении всему скажет друг другу, видя: Христос воскресе. Воистину воскресе. Я думаю, что наши встречи на этом с нашим владыкой не заканчиваются. Мы просто говорим ему до свидания, до встречи с ним, с паствой, с вами, с его священнослужителями. Всем вам благ, здоровья. Вы не первый год служите нашей Восточному Оренбуржью. Все вас любят, ценят. Впереди у нас и пасхальные концерты, как я знаю, и трапезные встречи. И просто действительно та дорожка, о которой вы сейчас говорите, которого каждого из нас для облегчения своих страданий и сомнений, и даже болезней должна привести именно к храму, к молитве, к самоуспокоению, утешению. И я тоже хочу сказать: Христос воскресе. Воистину, Христос воскресе. Всего доброго, дорогие друзья. До следующей встречи с нашим епископом Орским и Гайским владыкой Иринеем.